Здравствуйте, дорогие люди. Мы все-таки вышли. Ируна пошла сразу в воду. Сразу в воду пошла. Тут видите, какой берег интересный. Со спуском таким. Прям такой холмик. Ну, сегодня ветер, конечно, такой, что тут не высидишь и не выстоишь. Потому что так слегка сносит. Ну, я думала, сильнее, если честно, дует. Ничего, как бы к водичке подойдем. Покажем вам красоту. Тут такие камушки красивые. Прям такие знаковые каменючки. Смотрите, какие красивые камни, правда? Обалдеть. Смотри, какие камни красивые. Да? Глина. Ну вот глинистое такое. Глинистое, Да? да? Это глина. Глинистый берег. Обалдеть. Смотри, какие валуны красивые. Кто на что? Кто на что смотрит, да? Да, кому что. Кому что. Ну вот, любим мы камни, что сделать. И простор. И простор. Да-да. Вот. Конечно. Ой, подышать. Красота. Воодушевление получаешь. Смотришь на вот этот простор. И получаешь заряд. Да-да-да. Иди в море пей. Она уже попила. Первым делом пошла в воду. Ну, водичка, видите, штормовая такая водичка. Мутненькая. Сбаламученное море. Все, Викуся уже каменючек уже прибрала, уже каменючек показывает мне. Да, тут походить по берегу, поискать интересные камни. Сейчас найдем камень. Под одну статую, под другую статую. Много тут что найдется. Одним словом, мне есть чем заняться, дорогие люди, понимаете? Уже в карман кое-что положила. Кто кого куда. Правда. И такие все приветливые. И так прям возьми меня, а я. Видите, сколько. Перебирать и перебирать. Да, и в воде тоже полно. Вот, хорошо, показала вам. Вот сетки, видите, стоят. Вот сейчас вот и я вижу сети. Давай, и мой возьми тогда. Викуся 2 камня прихватила. Чешет. Вытащи батон там. Ну, вот так вот мы ездим на море. Обязательно с добычей. Потому что, конечно... Ну, как мимо этого пройти? Ну, я не знаю. Сейчас духом надо только заплатить обязательно. Потому что это их хозяйство. Не обидеть. Нельзя ни в коем случае обидеть. Да, красота. И все равно и утки ныряют, видно. То есть живое такое место. И утки, и чайки сейчас прилетят. Рукой махнуть. Вот, наслаждайтесь видом. Посетители моего канала. Концентрируйтесь на спокойствии, на красоте. И все будет хорошо. Как намыслите, так и будет. Поэтому мыслим здраво, позитивно и радостно. И Викуся идет с батонами. Все, до свидания вам.